Чат, творим, народ, меня зовут И сегодня у меня для вас особая, потрясающая новость, которую вы уже прочитали в названии. Короче, я наконец-то получил бриллиантовую кнопочку за 10 лямов. Если кто не в курсах, YouTube выдает людям, каналы которых преодолели отметку в 10 миллионов подписчиков, бриллиантовую кнопочку. А у нас типа 44 миллиона. Это самое. YouTube, ты это опоздал чуть-чуть. Но я решил, что мы распакуем ее вместе. Ох, ёптить. Я рад до усрачки. Это что, шутка-минутка такая? Поздравляем с преодолением отметки в 100 тысяч. Поздравляю сотни тысяч подписчиков. Да вы, бля, издеваетесь, а? Это, по-вашему, игра какая-то, а? И чё это за дресня? 100 тысяч? Да я столько дерьмища несколько раз за месяц набираю. Да эта срань была кучу лет назад. 4 года назад. Что за грёбаный насрать? Почему бы вам не подарить мне 440 таких кнопок, а? Да дайте ее Джимми Фэллону. Или там Даймонд Майнкрафт дайте. Да дайте одну Квэбл-копу. Даже у Айдабза. Мы даем бриллиантовые кнопки, набравшим 10 миллионов. Сейчас всего 35 каналов набрало 10 миллионов подписчиков. И чё это за хренотня? Кто они вообще такие? Да дайте ее Ербе. И сможешь там не забудьте. Вот же ж бред бредовский-то, а? Я больше так не могу, YouTube. Я устал, бля. Стоило мне подумать, что наконец-то мои усилия заметили. Я был так счастлив. Чё это? И еще одна посылочка. Да неужели это... Чё это за высер? Давайте-ка посмотрим. Да это кнопка за миллион же! Да она еще и сломана! Поздравляем с преодолением отметки в миллион подписчиков! Ой, круто! Это было много лет назад! Дайте мне 44 штуки таких! Что, знаешь, YouTube? Меня заебенил твой бред. Я сейчас у вас спрашиваю, где моя бриллиантовая кнопка? И я не буду пилить там хештеги, чтобы все мои фанаты писали вам в Твиттер. Хештег «Дайте Пюцу его бриллиантовую кнопочку». Пишите от Ютуба. Сейчас самое, еб твою мать, время. Вы слышите, Ютуб? Таковы мои требования. Хочу 4 бриллиантовых кнопочки. И хочу, чтобы их привезли на лошадках. И хочу, чтобы они были в блестяшках там. Только не переборщите, чтобы все по красоте было. И я хочу, чтобы мужики, которые их доставляют, были красивыми бородатыми мужчинами. И я требую письменно Я хочу, чтобы вы умоляли о прощении. Ладненько. А если серьезно... Я не могу поверить, что она сломана. Какого фига? Боженька. Молодцом, Федикс, гребаные идиоты. Вы облажались, бля. И чё мне с ней? Она же раздолбанная. Что мне с ней делать, типа? У меня правда бомбит. Я так долго ждал. И знаете что? Я думал, типа, окей, они анонсировали бриллиантовую кнопку. И это было 2 года назад. И я такой, типа, ой, круто, может теперь я наконец-то ее получу? Хорошо. Так, брат, вступайте. Распространяйте хэштег. Я хочу, чтобы он был в трендах на Твиттере, Фейсбуке, на Тамблере. Приставайте к ним повсюду. В Инстаграме. Да тортом черничным клал. Пора положить этому конец. Если мне не доставят мою кнопку в течение месяца, то я... Что-то сделаю, ясно? Да-да, я сделаю что-то плохое, YouTube. Вы пожалеете об этом. Это война, YouTube. Это война. Не разочаровывай меня. Только не снова.